Какой дизайн выглядит солиднее, справа или слева? Если вы выбрали справа, то вы ответили верно. И вот в чем секрет. На этом дизайне текст расположен так, чтобы глазу было легче его воспринимать. Он двигается по Z-образному шаблону. Посмотрите на сравнение. Видно, что обновленный постер не только привлекает внимание, но и делает восприятие информации более легким и плавным. Вот пример, как это применяют большие бренды. Используйте этот секрет в своем дизайне и подписывайтесь, чтобы узнать больше о маркетинге.